горячий секс и нежная любовь однажды познакомились, скучая. И вечером в божественный клубок они сплелись свободно и случайно. Ах, этот секс, он был немного груб, нетерпелив и чуточку развратен. Он языком касался тайных губ, когда любовь присела на кровати. Она пустилась танцевать в ночи, сначала в удивительных нарядах, потом кружилась голая почти, едва касаясь, пролетая рядом. Хотелось сексу нежности, любви. Любви хотелось секса и оргазма. До этого желания свои им не случалось исполнять ни разу. И оказавшись вдруг наедине, любовь легко, без всякого стеснения, раскинувшись, лежала на спине, потом открыто встала на колени. И секс любил так бережно ее, так звонко, глубоко, неутомимо. Упало на пол светлое белье, огонь свечи качал пространство мира. А мы с тобой под окнами тогда ловили звуки, отражения, тени. Ткань платья твоего была тонка, я гладил твои руки и колени. Потом они позвали нас к себе, и были необычные ощущения. Купались вместе в лунном серебре и задували свечи от смущения. Проснулись в доме только мы вдвоем. Любовь и секс исчезли утром вовсе. С тех пор мы каждый день их в гости ждем. И каждый день они приходят в гости.